Вот такой вот планшет Blackview принесли на замену разъема зарядки и заряжается. Модель Tab 60 Kids 4128. Будем разбирать. Достаем лоток сим-карты. Так, отворачиваем один винт. Убираем защитную пластину. Включаем аккумулятор. Дисплей. Убираем в сторону. Вкручиваем нижнюю плату. Угу. Поддеваем микрофон. Соединяем антенну, шлейф. Надо отпаять динамик и вибромотор. Отпаиваем динамик. Готово. Будем менять разъем. Установили плату на монтажный столик. Снимаем старый разъем. Температура 300. Разъем снят. Разъем Type-C.
Убираем старый припой. Наносим новый, легкоплавный. Зачищаем. Берем новый разъем. Контакты под микроскопом я заводил на разъеме. Температура 250 градусов. Сейчас пропаяю под микроскопом, потом покажу результат. Получилось как-то так, если видно. Все пропаяно хорошо. Осталось все собрать назад. Поближе паяльник не достает. Надо припаять провода. Вибромотора и динамика.
кабель. Да что ты? Подсоединяем экран. Батарею. Ставим прижимную пластину. Проверяем зарядку. Все работает.